же этот снег надоел! Тик, а тебе идет? Уже весна кончается. Такая холодина. Ага. Я тоже по солнцу соскучился. А я по цветам. Солнышко, а ну-ка, грей сильнее. Так оно тебе и послушает, как же. А когда-то были в тайге те, кого солнце слушало. О, правда? О, как интересно. Расскажите, мапа. Идите за мной, детки. Солнечный народ. А красотища-то какая! Мапа, а это кто? Это солнечный народ. Какой-какой народ? Солнечный. Жили эти звери в тайге очень давно. И говорят, произошли они от самого солнца. В холодные времена, когда солнце переставало дарить земле тепло, посылали они избранного, самого сильного и ловкого из своего племени, чтобы поговорил с прародителем и попросил его греть лучше. И солнце его слушало. Мапа Пандига, а как же они с солнцем разговаривали? Оно же высоко! Лежит за быстрой рекой, да за большой трясиной, долина гейзеров. А в долине той волшебный солнечный камень. Через него и разговаривали. Мапа, а где сейчас этот солнечный народ? Никто не знает. Кто-то говорит, что ушли они из этих мест. А кто-то верит, что по-прежнему солнечный народ среди нас. Просто забыли о своем солнечном происхождении. Глядите! А по-моему, этот избранный на Лео похож. И правда, похож. Ладно, детки, пойдемте. Зябко что-то. Лео, ты это, чего сидишь? Давай с нами, в догонялки. Тик, я все про этот солнечный народ думаю. А ты на бегу думай. Когда бегаешь, теплее. Да послушай ты, вдруг леопарды и есть солнечный народ, а я избранный. Ты избранный? Ну а что? Ты же сам сказал, что тот на картинке на меня похож. Ну, похож. Значит, мне надо в долину гейзеров идти, солнечный камень искать. Лео, идти в долину гейзеров очень опасно. Ребята, да поймите же вы, если я избранный, я должен поговорить с солнцем, иначе лето никогда не наступит. Избранный ты или нет, а мы, это, одного тебя не отпустим. Да, Тик прав, мы идем с тобой. Я в эту воду не полезу. Сейчас, сейчас. Я что-нибудь придумаю. Плот! Ну, Куба, ты голова. Лео, ты чего это? Прыгай на плот. Ты забыл, Тик? Я же избранный. Я должен... Ой! Дойти до солнечного камня сам. Ребята, все в порядке. А вот и большая трясина. Может, трясина того застыла от холода? Не застыла.
Лео, ты куда? Я перепрыгну. Лео, не глупи, давай с нами. Вместе надежней. Ребят, не бойтесь, я же избранный. Я один справлюсь. Ух, если этого солнечного камня не существует, ты меня обратно на себе понесешь. Лео, ты там поосторожней. Все хорошо. Я справлюсь. Я же избранный. Все хорошо, когда ты дома. И мама на обед зовет. Лео, ты скоро? Так, хватит валяться. Вперед. Так, сейчас Лео вскарабкается на свою каменюку. Солнышку привет передаст и домой. Ребята, а как же гейзеры? Да что еще за гейзеры? Ерунда! Мама не говорил, кто они горячие! Солнечный камень! Вот он! Лео, погоди! Ау! Ай, какие они горячие! Лео, берегись! Яра, я избранный, я что-нибудь придумаю! Лео, ты старался, но это тут правда не пройти. Да ну его, этот камень! Пойдем домой, а? Ребята, вы идите, я вас догоню. Я должен. У меня получится. Ты уж извини, Лео, но, похоже, сил одного избранного тут недостаточно. А вместе справимся. А ну, поднажали! Ну, Лео, вот твой камень. Давай. Лео, давай скорее. Проси у солнца тепла. Нет, мы должны все вместе. Раз, два, три. Солнышко, грей сильнее. Пожалуйста, мы все тебя просим. Просили, и все засветилось. А когда мы вернулись, все уже расцвело. Молодцы! То-то я гляжу, припекать стало. Это все Лео придумал. К солнечному камню идти. Спасибо, друзья. Если бы не вы,
Я бы один не справился. Да, дети, как говорят, один без друзей, что дерево без корней. Что одному не под силу, вместе преодолимо.